Всем привет! С вами Денис Лапка. Сегодня мы будем снимать Майнкрафт. Также вы задаете мне вопрос. Ну, мои одноклассники. Как вы уже сделать кастомный хат? Сейчас я вам покажу. Сейчас берем сахар, сильный блок, уголь и кофе. И берем ладно. Еще что-нибудь. Нам надо факел, самый блок, 8 рубля, 8 и 74 штуки походных чисел. Спасибо. Берем. У меня есть засунуть. Берем. Берем. Тут нормально. Это как Ближе! Павла такая. Ну что, еще забыли взять. Еще забыли взять. Стоит уровень. Ладно. Ставим, покупаем 2 блока дырки. Берем, ставим так. Ставим. И вот так вот ставим. Теперь ставим проблему. Немножко столько скидок. Не знаю, как это лагает. Это не лагает. Здесь берем. Ставим крышу. Если один точка 9, снимайте сначала точно, потому что если тут 2, так, давай, берем. Я не знаю, как это сделать. Делаем вот так вот. Вот так вот. Вот такого вот 2. И я сейчас вернусь. И вот, вы запомнили, сначала нужно ломать самую блок проходит. Вот. У нас получилась такая штука. Это все нормально. И последние шаги ставим на блок папки. Вот и вам такой мини кусочек. Чтобы его украсить, можно вот так вот сделать.
Пять КП. Спокойно. 2, 3, 4, 2. Вот это вот шикарно. Не бывает. Вы быстрее ставь лайк, подписывайся на канал и делай это. И еще. Всем пока, пока. И быстрее ставь лайк и подписывайся на канал. Я вам покажу, как сделать этот вот мини-компьютер. Всем пока, до новых встреч. Пока-пока.